стороне, прислонившись к перилам канала, стояла женщина, облокотившись на решетку. Она, по-видимому, очень внимательно смотрела на мутную воду канала. Она была одета в примиленькой желтой шляпке и в кокетливой черной мантильке. «Это девушка, и непременно брюнетка», — подумал я. Она, кажется, не слыхала шагов моих, даже не шевельнулась, когда я прошел мимо, затаив дыхание и сильно забившимся сердцем. «Странно», — подумал я, — «верно, она о чем-нибудь очень задумалась». И вдруг я остановился, как вкопанный. Мне послышалось глухое рыдание. Да, я не обманулся. Девушка плакала, и через минуту еще и еще всхлипывание. Боже мой, у меня сердце сжалось. И как я не робок женщине, но ведь это была такая минута. Я воротился, шагнул к ней и непременно был произнес: «Сударыня!», если б только не знал, что это восклицание уже 1000 раз произносилось во всех русских великосветских романах. И это одно и остановило меня. Но пока я приискивал слово, девочка начнулась, оглянулась, спохватилась, потупилась и скользнула мимо меня по набережной. Я тотчас же пошел вслед за ней. Но она догадалась, остановила набережную, перешла улицу и пошла по тротуару. Я не посмел перейти через улицу. Сердце мое трепетало, как у пойманной птички. Вдруг один случай пришел ко мне на помощь. По той стороне тротуара, недалеко от моей незнакомки, вдруг появился господин во фраке солидных лет. Но нельзя сказать, чтоб солидной походки. Он, пошатываясь и осторожно опираясь об стену. Девушка шла, словно стрела, торопливо и робко, как вообще ходят все девушки, которые не хотят, чтоб кто-нибудь вызвался провожать их ночью домой. И, конечно, качавшийся господин ни за что не догнал бы ее, если бы судьба моя не надоумила его поискать искусственных средств. Вдруг, не сказав никому ни слова, мой господин срывается с места и летит со всех ног. Бежит, догоняя мою незнакомку. Она шла как ветер. Но колыхавшийся господин настигал ее. Настиг. Девушка вернулась. И я благословлю судьбу за превосходную сучковатую палку, которая случилась на этот раз в моей правой руке. Я мигом очутился на той стороне тротуара. Мигом незваный господин понял, в чем дело. Принял в воображение неотразимый резон. Замолчал, отстал, и только когда уже мы были очень далеко, протестовал против меня в довольно энергичных терминах. Но до нас едва долетели его слова. «Дайте мне руку», — сказала я моей незнакомке, — «и он не посмеет больше к вам приставать». Она молчала, подала мне свою руку, еще дрожавшуюся от волнения и испуга. «О, незваный господин, я благословляю тебя в эту минуту». Я мельком взглянул на нее. Она была примиленькой брюнеткой, я угадал. На ее черных ресницах еще блестели слезинки недавнего испуга или прежнего горя, не знаю. Но на губах уже сверкнула улыбка. Она тоже взглянула на меня украдкой, слегка покраснела и потупилась.